Конных лучников персам поставляли парфяне, воинов на верблюдах – арабы, а периодически в войске ахеменидов можно было найти и отряды греческих наемников. В общем, что в экономическом, что в военном плане государство было максимально гибким, но в то же время разрозненным. Ввиду чего перед правителями встал третий вопрос. А на кого вообще полагаться в случае восстаний? Для решения этой задачи и был сформирован отряд бессмертных. Произошло это еще при Кире Великом, и если вкратце речь о своеобразной гвардии царя. Мало кто захочет поднять восстание, когда у царя под боком 10 тысяч отборных солдат, выполняющих все его приказы. Не правда ли? Собственно, подавлением всевозможных мятежей бессмертные частенько и занимались, но в то же время принимал отряд и участие в зарубежных походах. Так, к примеру, в 547 году до нашей эры, по сообщениям Геродота, бессмертные решили исход достаточно ровного сражения персов с царем Лидии, присоединив государство к державе ахеменидов.